Я простояла у двери кухонного кладовища минут 5, но ощущение, что оно все еще там, никуда не исчезало, как будто воздух стал другим и давил со стороны. Потом раздался стук. 3 раза, четко, спокойно, как будто стучал не человек, а тот, кто забыл, как это делать. Я схватил телефон позвонить хозяину. Он взял сразу, будто ждал звонка. «Сядь, сядь и не двигайся», — сказал он. «Оно уйдет. Ты ему понравился, но не настолько». «Кому ему?» – прошептал я. «Сиди тихо», – повторил он. «Главное, не называй его человеком». Связь оборвалась. Конечно, почему бы и нет. Стук повторился уже громче. Но не злой, нет, скорее требовательный. Как будто я задолжал. И тут случилось то, что выбило меня из всех рамок. Под дверью щели протиснулась тень. Но не как от ног, а как от рук. Пальцы, те самые длинные, как в прошлый раз. Они ощупывали пол, как будто искали выход. Меня. Я отодвинулся, чуть не опрокинув коробку с сухими салфетками, а потом тень замерла, и тихий голос прошептал: «Ты еще вернешься к столу, все возвращаются». И тень втянулась обратно. Шаги удалились, дверной колокольчик звякнул, оно вышло. Но внутри кафе что-то изменилось. На секунду я почувствовал, я здесь не гость. Я новый пункт меню.